Спасибо. Нельзя с голыми плечами. Ой. И что ты тут забыла, Магдалина? Магдалина? Какая Магдалина? Я Нателла. Ну, Наташа. Знаете, Анатолий ваш мне правда очень понравился. Только вы не подумайте ничего, не в этом смысле. Я канал его нашла. Он такой классный. Еще знаете, вот, маленькая, розовенькая, купила. Вот и мое послушание. За мной. Воду надо натаскать. Матушка, можно помедленнее, пожалуйста? Тяжело очень. Терпи, грешная, терпи. А можно я у вас поживу? Только у меня татуировка на попе. Это очень плохо. Показать? Не надо. Я не виноват. Я все поняла уже, Дим. Ты всех тут нянчить заставил, да? Все с ребенком сидели, кроме тебя. Молодец, красавчик, как всегда. А я, как всегда, поверила, что ты все сам, что ты старался. Я старался. Старался меня обмануть. Поможете? Если мы тебе не поможем, ты все равно это сделаешь.